Стас, ну оцените, пожалуйста, как вам соперник понравился? Сегодня вы встречались с аматорской командой. Нельзя ее назвать аматорской, потому что такой замечательный тренер и игроки, которые, у которых опыта больше, чем даже у меня и у игроков нашей команды. Поэтому команда и наша как бы немного была не готова, потому что играли как с чистого листа, ничего не знали о команде соперника. Но. Каштан сегодня приятно удивил, в кавычках нас приятно удивил, потому что много попали трехочковых, и вообще здорово они двигали мяч. И хочу сказать, что этот кубковый регламент состоит из двух матчей, поэтому это нельзя назвать это победой, это просто первая половина нашего противостояния, и в Запорожье будет следующая такая напряженная игра. Ну, положа руку на сердце, ожидали от соперника такой достойной, достойного сопротивления? Конечно, нельзя недооценивать никого из соперников, поэтому мы готовились. Но у нас были такие тяжелые выезды по Суперлиге перед этим. Может, поэтому немного у нас не хватило каких-то физических кондиций. Парни немного посвежее нас выглядели, но недооценки не было ни в коем случае. Команда соперников, команда «Каштан» В защите применяла зонную форму защиты. Как вы считаете, вы справились с ней? В первом тайме, по-моему, дальние броски не очень удались команде вашей. Да, согласен, нам надо было какое-то время приспособиться. И оно было, игра такая очень волнообразная. Было моментами мы очень здорово просто перегоняли пас, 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 бросок открытый, забили три очка. А было мы много лишнего ведения делали против зоны, чего делать ну, не стоит, конечно, и поэтому такие волны были в игре у нас. В ответной встрече рассчитываете лучше сыграть? Ну, конечно, потому что запорожские болельщики просто не поймут нас, если мы будем играть спустя рукава. И мы стараемся дома всегда играть по побыстрее, поинтереснее, поярче. Только потому, что болельщики нас так поддерживают. Поэтому в Запорожье скучно не будет. Спасибо, желаем вам успехов. Дмитрий, ну скажите, как ваше впечатление от игры? Удалась вам игра? Ну, в принципе, да. Могли, конечно, мы очень много пропустили свободных трехочковых от команды Запорожья. Это главное оружие их. Очень иногда мы плохо возвращали защиту, наверное, сказывается то, что мы, ну, нет у нас тех физических кондиций, которые хотелось бы, да, мы тренируемся два раза в неделю максимум, поэтому, как бы, не хватило нам именно физических кондиций, я считаю, противостоять такой команде, как Запорожье, сейчас они занимают хорошую позицию в Суперлиге. Ну, в принципе, игра удалась. Зрители, хоть и немногочисленные, нас поддерживали. Было приятно играть, поэтому спасибо зрителям, которые пришли, нас поддержали. Команде Запорожья спасибо. Видно было, что они отрабатывали свои какие-то схемы все-таки больше, чем играли на результат. Но они выиграли их с победой. Приедем в Запорожье, постараемся дать им бой там. Вы сказали, что много трехочковых пропустили от соперника, но ваша команда защищалась зоной. Может, надо было перестроиться, как вы считаете, и лично сыграть с лидерами? Больше играли лично, нам бы не хватило физически затащить в такую концовку их. Поэтому нам пришлось становиться зоной. Не все игроки готовы физически играть лично и прессинговать. Поэтому чем-то мы рисковали, и сегодня они попали. Поэтому, ну, в принципе, если бы мы не стояли зоной и играли лично, думаю, что мы бы потеряли физические кондиции гораздо раньше, и они бы могли уйти просто в отрыв. В Запорожье будете ехать, рассчитываете на успех? Ну, в первую очередь мы получаем удовольствие, потому что не каждый день многие из этих ребят, которые сейчас в нашей команде, в Каштане, немногим удается играть против команд Суперлиги. Поэтому для них это большой опыт. Для нас, тех, кто здесь собрался, уже которые поиграли на каком-то уровне, это способ доказать, что еще на что-то способны. И мы хотим в первую очередь получить удовольствие от игры и дать бой. А результат, будем надеяться, придет сам собой. Спасибо, желаем вам удачи. Дмитрий, сегодня вам противостояла команда, которая в прошлом сезоне заняла третье место в любительской лиге Киева. Оцените, пожалуйста, вот уровень аматорского баскетбола. Понравился вам соперник? Ну, соперник, да, был неудобный тем, что для нашей команды они встали по периметру в пять человек, и все маленькие, и все бьющие. И в какой-то степени мы в защите сегодня были очень вялыми, плохо играли просто-напросто разбросали с периметра. В целом, ребята были настроены очень хорошо, команда Каштана, это было видно. И они друг друга поддерживали, подбадривали. То есть для них было делом чести утереть нос команды Суперлиги. В какой-то мере им это удалось. Почему? Наверное, прежде всего нужно искать причину в нас самих. Именно в нашей команде, почему мы сегодня так выступали. Но я там не хочу оправдываться. Наверное, это моя недоработка, потому что не смог настроить команду. Я говорил в раздевалке именно о том, что вот этот психологический момент, что мы играем где-то наполовину с аматорской командой, имел место быть и просил ребят и требовал настроиться прежде всего на серьезные отношения к игре, но не достучался. Поэтому, наверное, результат прежде всего таков. Скажите, пожалуйста, участие в Кубке Украины, вот какое из вас приоритетные? Есть приоритеты какие-то в участии в Суперлиге и Кубок Украины? Или для вас важен и тот, и другой турнир? Дело, нет, дело даже не в тех соревнованиях, Кубок Украины или Суперлига. Дело в том, что как бы, для нас любая игра, она, это вызов для нашей команды, для наших игроков, и любая игра для нас важна. Другое дело, как мы ее играем. Вот мы, например, за последние 10 дней сыграли 5 игр, это была пятая игра. Я понимаю, что ребята где-то морально опустошены, потому что выплескивать столько энергии и эмоций нельзя, нужно время, чтобы их хотя бы накопить. Поэтому как бы это небольшое оправдание для ребят, но ни в коем мере не оправдание для игры, желания в защите работать. То, как мы это продемонстрировали, игру какую в Черкасах. Наверное, слишком много сил и эмоций. Самая главная эмоция была отдана в той игре, которая была, вы знаете, буквально два дня назад да? как сыграли ну, отсюда результата конечно команда каштан они были расслаблены у них полетело, что называется они забили с периметра уверенно поймали кураж и мы в этом виноваты что мы им дали такую возможность Но у вас будет возможность реабилитироваться дома да, я сейчас думаю только о том чтобы дать команде отдых потому что действительно напряженный график последних игровых дней. Я вижу, что ребятам необходимо просто физически отдохнуть. Ну а там будем готовиться к ответному матчу, который у нас будет проходить дома. Я надеюсь, что мы покажем там уже абсолютно другую игру. Спасибо, удачи вам. Слава, ну, несмотря на поражение, ваша команда достойно выглядела на уровне игроков Суперлиги. Вы довольны игрой команды? игрой доволен, результатом недоволен. В принципе, отрадно то, что при минус 18 мы не расклеились, достали и был у нас шанс выиграть. Uh, будем бороться. Вы первый тайм играли зоной. И это, в общем-то, это была домашняя заготовка. Это даже не домашняя заготовка. Мы просто имеем в составе игроков, которые уже не готовы играть лично на протяжении всей, ну, всей, всей встречи. Поэтому надо что-то хитрить, что-то придумывать. И из-за этого что-то пытаемся выдумать. А команда соперников как вы считаете? Сыграла в свою игру. Вы видели ее встречу с Будивельником здесь в Киеве несколько дней назад? Ну, я не думаю, что для них это была легкая прогулка, учитывая еще то, что как бы лидеры команды провели 30 и более минут на площадке, то это говорит само за себя тренер ваших соперников посетовал, что очень тяжелый график у них был. И поэтому ребята были уставшие и не смогли настроиться и дать бой. Но обещал в ответной встрече в Запорожье подготовить вам сюрприз. Как считаете, сыграть на выезде? У меня никаких иллюзий нет. В нашей паре Запорожье, как и было, и остается фаворитом. Ну, естественно, у них на їхній площадке будут преимущества. Ну, нас особо это не пугает. Как говорится, мы пуганы. Так что бумыга. Желаю вам успехов.